Анна Терентьева, ученица 10 А класса Кинель-Черкасской школы номер 2. Николай Степанович Гумилев. Нет тебя тревожней и капризней. Нет тебя тревожней и капризней, но тебе я предался давно. От того, что много, много жизней ты умеешь волей слить в одно. И сегодня небо было серо, день прошел в томительном бреду. За окном на мокром дерне сквера дети не играли в чехарду. Ты смотрела старые гравюры, подбирая голову рукой, и смешно нелепые фигуры проходили скучной чередой. Посмотри, мой милый, видишь? Птица, вот и всадник, конь его так быстр, но как странно хмурится и злится этот сыновитый бургомистр. А потом читала мне про принца, был он нежен, набожен и чист, и рукав мой кончиком мизинца трогала, повертывая лист. Но когда дневные смолкли звуки, и взошла над городом луна, ты внезапно заломила руки, стала так мучительно бледна. Пред тобой, смущенная и не смело, я молчал, мечтая об одном, чтобы скрипка ласковая спела и тебе о рае золотом.